Ну что, вот у себя свои, как я называю, берлоги, да, делаю камин, буду ставить. Что я сделал? Я взял стекловату, или она так называемая базальтовая вата, уложил на пол, также на стены, все это мебельным степлером. Далее я взял лист железа, это вот остался отрез от него, уложил на пол, притянув саморезами, шестьдесятками. Далее под этот размер я вырезал специальные плиты. Честно, уже не помню, как они называются. Вот они, специальные плиты. Также их прикрутил в двух местах. Вот, там пока не прикручивал, придавлю листом, как и здесь, буду смотреть. Вот, также на стенку плиты поставил через специальные керамические втулки. Вот они, что обеспечивает зазор в 5 сантиметров. Этот лист выдерживает вроде бы до 1000 градусов. Вот это 600 или 700. В сумме все создает весьма серьезную пожаробезопасность. Стыки промазываю специальным термостойкий гермет. Вот. Далее будет положена на пол вот эта вот плитка. Вот такой камень, да. И сам камин, вот он. Вот сам камин. Трубы под него. Также с регулировкой подачи воздуха. Вот она, можно заслонку регулировать. И плюс на камине. Перед укладкой плитки будет еще вот эта сетка уложена, чтобы дать более такую армирующую основу. Ну, в принципе, и все. Все, погнали.